Інформаційний партнер показу нове время страны» – «Время свободных людей, група фармацевтичних компаній Лекхім гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. Лекхім. Збережемо здоров'я разом. Сьогодні на першій шпальті. Дурні, і вони в Україні відновився ремонт доріг. Наскільки масштабним він буде, і що дасть економіці? Увірен в тому, що можна зробити не тільки щось приличне, але дуже качественною. Проходьте повз чому вантажі йдуть в обхід українських портів, і як це змінити. Доларова свобода до чого призведе лібералізація валютного ринку. экономичный ну, розбір польотів від специального корреспондента «Першой шпальты» Майкла Щура. Жителям элитных предместий Киева всегда очень везло. Но кто из нас не знает, какая замечательная дорога ведет из Киева к депутатским домам в Кончезаске. А вот теперь еще одна дорога, Абуховская, покрывается вот таким вот толстым слоем асфальта. Даже сами рабочие удивляются тому, насколько качественно и дорого строится эта магистраль. Правда, коли дивишся на все це, остається тільки один вопрос: Когда ж інші автодороги країни дождуться такого внимания со стороны властей? А вот те, що ви тут болтаєте, це ганьба! У квітні новопризначений прем'єр-міністр Володимир Гройсман заявив, що цього року на українські дороги витратять рекордну суму близько 19 мільярдів гривень. Минуло два місяці, і аж раптом ще гучніша заява. Цей рік. Будемо вважати як рік, який дасть нам можливість стабілізувати ситуацію в дорожньому господарстві. Наступний рік ми маємо з весни розпочати масштабні ремонти. І ми бачимо, що ми можемо розпочати масштабні ремонти і будівництво доріг, в тому числі нових, на декілька мільярдів доларів до того ресурсу, який є сьогодні. Наразі ремонту потребує 97% вітчизняних автошляхів, і для того, щоб виправити цю ситуацію, потрібні астрономічні суми. За оцінками мінтрансу мінінфраструктури за оцінками Укравтодору, ця цифра близько 1 трильйона, десь приблизно по 50-60 мільярдів гривень на рік на протязі 20 років. На фоне астрономической суммы в 1 триллион гривен, 19 миллиардов, которые в этом году выделяет Кабмин, выглядят каплей в море. Их максимум хватит на реконструкцию 1700 километров или 3% всех автодорог страны. Но деньги не самая главная проблема. Но, на жаль, я думаю, что эта программа не здійснена в этом году. Сегодня мы с вами уже в середине года, сегодня заканчивается червень. До сьогоднішнього дня і уряд і у говорять про плани. Всі хочуть отримати швидкі політичні результат. То, тобто, в частності, я так розумію, прем'єр-міністр поставив задачу добитися швидкої політичної побіди там путем виділення і освоєння дії. Отож, напрошується простий висновок. Задля нарощування власного політичного капіталу прем'єр може зрушити проблему з мертвої точки. Але тільки зрушити, а не вирішити. Для того, щоб вирішити цю проблему, потрібно почати е, хоча б з планування, з стратегічного планування. Хоча на 10 років, на 20 років мати план дотримуватися цього плану, фінансувати цей план. Тож, що насправді криється за гучними прем'єрськими заявами, знає той, хто буде безпосередньо втілювати його план у життя. Тобто, виконувач обов'язків голови компанії Укравтодор Євген Барах. Эксклюзив першой шпайты. А, а вообще, на ваш взгляд, возможно у нас с дорогами сделать что-то приличное? Уверен в том, что можно сделать не только что-то приличное, но и даже очень качественное и за ну, меньшие деньги. А для примера приведу сравнительную цифру по 2015 году бюджет общий государственный на развитие дорожной отрасли составлял не более 3-4 миллиардов гривен, из которых в том числе и на ямочный ремонт, и на текущий средний ремонт. А вот уже в 2016-м только прямое финансирование с государственного бюджета составило уже 6,5 миллиардов гривен. В итоге, по нашим подсчетам, выходим на общую плановую сумму финансовую где-то порядка 18-19 миллиардов гривен на 16 год. Если все источники заработают равномерно и в сезон строительный, то на самом деле мы для себя определили и общественности честно об этом заявили, сможем обеспечить по строительству новых дорог только в этом году в количестве 1700 километров. Я просто по поводу денег хотел уточнить. Фактически Хорватия получила за последние пять лет от Евросоюза больше 25 миллиардов евро на строительство дорог. Угу. Это, кстати, один из плюсов Евросоюза. То есть фактически они выделяют деньги, которые из общего фонда, который у них существует, на то, чтобы поддерживать своих как бы, новых участников, на то, чтобы именно развивать дорожную инфраструктуру. Ну, давайте переведем это в гривны. Это 750 миллиардов гривен. Да. И на этом фоне 19 миллиардов гривен, которыми хвалится наш Кабмин, это выглядит смешной суммой. Давайте эти тысячи километров переведем в что-то а, осязаемое. Был список дорог самых ужасных, которые формировали и журналисты, и общественные организации. Так вот, даже по нашим последним аналитическим сводкам, практически все те дороги, которые наиболее критически ужасны, уже включены в наши производственные планы, были в начале года. И сегодня, ожидая продолжения финансирования, мы до конца года приведем в порядок знаковые дороги. Например, Полтава, Александрия, Кременчук, например, Николаев, Днепропетровск, например, Одесса, Рыни. Тот же самое касается вопроса этого долгостроя Запорожского моста, где также предусмотрено финансирование. Ну вот опять говорится об этих проблемах дорогах. Я очень сомневаюсь, что за вот эти вот даже 19 миллиардов гривен там можно сделать что-то нормальное. А, еще он не назвал фактически ни одной дороги крупной в Западной Украине, где ужасающее состояние дорог, особенно Тернопольская, ивано франковская Львовская область. Фактически дорог вообще нет, по крайней мере, к между населенными пунктами, районными центрами их не существует. В этом году будет 19 миллиардов. Ожидаемо а вот 19. если по-хорошему, чтобы развивались дороги, не просто ремонтировать, сколько нужно в год денег? По-хорошему темпы должны быть на самом деле порядка 40-50 миллиардов, для того, чтобы, мы, в принципе, ощутимо это было в масштабах, ну, скажем так, объемов капитального ремонта и реконструкции. Но Ремонт, вы считаете собрать 40-50 миллиардов вполне реально. в стране, за счет чего? За счет тех же самых ввозные пошлины, акции, заплата за проезд. На сегодняшний день взять пример с 5% акцизом с розничной торговли, как так называемый, с пистолет, он достаточно нормально работает. Сейчас механизм есть, и если будут приняты законы осенью необходимо, о которых да. вы говорили, это у нас заработает. есть вся база для того, чтобы в ближайшие 2-3 года дороги да. привести в нормальное состояние. 2-3 года боюсь, что нет, но я думаю, что в перспективе 5-7 лет это можно реально сделать. А вот такой вот, наверное, очень, наверное, может быть приземленный вопрос, да? А почему вот когда дорога строится на деньги ЕБРР или Всемирного банка, она одного качества? Как, например, Житомирская трасса там, или Харьковское направление. А когда строят наши компании, совсем другое качество. Во-первых, наши компании, как правило, последние годы занимались мелким ремонтом, и тоже... ямочным ремонтом и в отдельных случаях текущим средним. Второе, это то, что система контроля. То есть то, что мы, на что мы будем тоже переходить и по работе с бюджетными средствами. Это система ФИДИК международная. И, кстати, закон, один из законов, который осенью мы планируем принять, предусматривает переход на систему ФИДИК, контроля качества. это четко прописанные правила. Требования к подрядчикам, требования к договорам, требования к гарантийному обслуживанию. Я объясню, почему я задал ему этот вопрос. Ну, наверное, потому что регулярно езжу по Житомирской трассе и по всем остальным. Но Действительно, это интересно. Как только нужно построить что-то нормальное, например, бульвар Шевченко в Киеве приглашает турецкую компанию. Как только нужно освоить деньги, приглашают украинскую компанию. И поэтому самый правильный подход здесь будет действительно проводить открытые тендеры, приглашать большое количество международных участников в эти тендеры. И я думаю, это будет и дешевле, собственно говоря. Но даже если не будет дешевле, по крайней мере, это не развалится через два года, как это у нас регулярно происходит. Ну, они планируют использовать систему Прозора. Может быть, это изменит как-то ситуацию. Но, вы знаете, вот в Беларуси, говорят, хорошие дороги, но там Александр Лукашенко чуть ли не с линейкой приезжал и, и мерил. В общем-то, дороги, да? А у нас кто будет мерить? Это? А у нас мы на сегодняшний день за последние несколько, две, пару то, две две-три недели возобновили, во-первых, работу и проверки государственного предприятия Дорцентр, который выезжает как на проведении уже выполненной работы, так и на те участки, где они еще выполняются. Есть независимая мониторинговая группа, это мобильные группы, куда входят представители и э, технические эксперты, и специалисты аудита, и специалисты службы безопасности Украины. Поэтому на сегодняшний день, кроме всего прочего, у нас еще есть система реагирования на жалобы. Любая фотофиксация, нарушения выполнения работ или технологий, приведу пример простой. Идет дождь. Проезжает пользователь дороги, фиксирует на телефон, как укладывается асфальт, присылает нам в пресс-службу, на фейсбук министру или, или ко мне, и моментальное реагирование. Дополнительно к этому все текущие средние ремонты, которые сегодня выполняются за счет бюджетных денег, однозначно на эти работы подрядные организации должны предоставлять гарантию. Гарантию того, что от 3 до 5 лет дорога будет в надлежащем состоянии, не будет у нас проблем с дорожным покрытием трещины и так далее и тому подобное тот кто такую гарантию не предоставляет финансирование по таким работам получать не будет владимир гроссман говорил о том что мы заметим что дороги ремонтируются да. вот э -э это уже заметно я считаю, что это уже заметно. Почему? Потому что для статистики еще две недели назад по текущим средним ремонтам работы только начали выполняться где-то на 35-38 объектах за две недели. Это уже 75. До конца июня будут завершены большая часть тендерных процедур. А в июле, в середине июля это будет уже развернуто по всей Украине, по территории Украины. Полноценная работа. Заметно? Ну, киевлянам, наверное, заметно, потому что неудобно стало добираться, половина города перекрыта. Но это наверняка незаметно полтовчанам, где громадные ямы на дорогах и где постоянно жалуются на это. Незаметно жителям Западной Украины, где как были разбиты дороги, ужасно состояние, так и остаются. Незаметно большинству регионов страны. Ну, обещают в июле, а Гройсман читает Facebook. Давайте будем ему писать. Партнер программы «Перша шпальта» Компания Авангард ⁇ лидер аграрного рынка Европы. Еще в апреле Министерство инфраструктуры совместно с Европейской бизнес-ассоциацией взялось за разработку новой методики образования тарифов для украинских портов. Считается, что как только начнут действовать новые более справедливые тарифы, грузы вернутся в украинские порты. Это решит проблему падения перевалок в украинских портах. Напомним, что за 4 месяца объемы перевалки снизились на 9,5%. Однако главная интрига состоит в том, удастся ли в принципе вернуть грузы в украинские порты. Ведь раньше большую часть их загрузки давала Россия. теряем транзитні потоки из за усложнения отношений з Російською Федерацією. Якщо раніше українські порти доволі активно використовували російські компанії для відправки своїх грузів, то зараз вони перенаправляють свої грузи через Черноморский порт Новоросійськ, а також через Балтійські порти. На сьогодні у нас вартість перевалки зерна вона десь близько 14 доларів. 12-14 доларів. Це вже після того, як вона знизилась. На сьогоднішній день Прибалтика перевалює зернові потоки вартістю 4,5-5,5 євро, тобто значно зручніше, значно менше. Металопрокат. Така позиція для нас провідна. Десь на сьогоднішній день вартість перевалки в наших портах це 11-13 доларів. В Одесі вона більша, наприклад, 14-15 доларів. В той час, коли вартість перевалки металопрокату, наприклад, в Туреччині, це. 6,5-7,5 доларів. І я б також сказав би контейнери. От лише нещодавно, наприклад, ТІС, перевалочний пункт приватний, знизив перевалку контейнерів до 125 доларів. До цього часу вартість обробки одного контейнера була більше 200 доларів. На сьогоднішній день в європейських портах, наприклад, Італії там чи Іспанії, вартість обробки цих контейнерів складає близько 65-75 доларів. Тобто, у нас перевалка значно більша. Яка причина? Ну, мабуть, причина в тому, що у нас все таки існує монополізм на перевалку, і в нас недостатньо є ще цієї перевалочної інфраструктури. Тому перше, що має зробити держава, це максимально покращити конкурентне середовище для того, щоб нові перевалочні пункти були створені в Україні. Яка б не була методика, вона повинна базуватися на здоровому глузді, тобто. Тарифи на перевалку, тарифи на обслуговування в портах, вони мають відповідати ринку, вони ну, принаймні не мають бути е, вищими, ніж у сусідніх портах Європейського Союзу. І друге, що дуже важливо для бізнесу, тарифи повинні бути передбачуваними. Тобто тарифи не можуть мінятися кожен день чи кожен місяць. За последнее время объем перевалки в портах украинских постоянно падает. С чем это связано? То есть это война, российский фактор или что-то еще? Транзит у нас был в основном российский, казахский, азербайджанский. Еще примерно за год до начала каких-то действий и напряжения с Россией в административном порядке этот транзит закрывался для Украины. Соответственно, на возвращение российского транзита мы можем рассчитывать только после длительного периода восстановления отношений, если такого вообще будет. Хорошо, но а что делать? Это означает, что наши порты уже больше не нужны в таком объеме, как раньше? Или мы можем найти себе новые объемы перевалки? Можно попытаться рассчитывать на белорусский транзит, но белорусы, довольно много работая с Украиной, сталкиваясь с различными изменениями в порядке оформления грузов, таможенного оформления предпочитают большей частью пользоваться услугами европейских компаний, европейских портов. Я бы сказал, что необходимо системно работать и над тем, чтобы правила игры, по крайней мере, не менялись. У нас, к сожалению, так происходит, что при очередной смене правительства людей на местах меняются правила игры. Для того, чтобы системно привлекать и э, работать с транзитными грузами, в первую очередь необходимо упрощать эти процедуры, э, во вторую очередь обеспечивать стабильность э, работы этих процедур, стабильность годами. Если говорить о прибалтийском направлении и вот направлении Средней Азии, Азербайджана, насколько вообще в принципе реально здесь задействуют наши порты? Если мне не изменяет память, то транзит через украинские порты был порядка 30 миллионов тонн. То есть, задействовать реально, так как любая страна, которая не имеет выхода к морю для экспорта своих грузов, ищет, где этот выход найти. И здесь уже работает и тарифная политика в полной мере, и все процедуры и так далее. Поэтому человек ищет, где лучше, а рыба, где глубже. А грузоводельцы ищут, где дешевле. Где проще, а проще в конечном итоге означает тоже дешевле. Например, это скрытая конкуренция, которую особенно никто не видит, это транзит китайских грузов через Гамбург, через Гдыню контейнерных, которые растариваются, затем фуры везутся в Украину уже через западную границу. Там издержки более-менее играют, плюс вопрос таможенного оформления. Многие погорели на том, когда были остановки по Одесской таможне, по работе, и переключились на такой транзит грузов. Дороже, но надежнее. Когда у тебя были остановки, напомните? Это, по-моему, 2012 год. Вот с тех пор многие переключились и как бы не возвращались. Не возвращались. И не возвращались. То есть я на тот момент оценивал этот грузопоток порядка 30% от 10-30% от всего украинского трафика. То есть порядка 100 тысяч ТЭО в год. В общем, вопрос оказался намного более комплексным, чем просто ухудшение отношений с Россией. Мы теряем объемы перевалки в портах из-за того, что цены на нее в украинских государственных портах из-за их неэффективности намного выше, чем у соседей. А также в коррупции и регулярных препятствиях, которые чинят таможни и другие государственные органы транзитерам. Ну и, конечно же, из-за постоянно меняющихся правил игры, из-за отсутствия стабильности. В общем, ситуация в портах – это хороший пример того, что нельзя списывать все наши проблемы исключительно на ухудшение взаимоотношений с Россией. Это, скорее, хороший знак. Это означает, что эти проблемы можно решить. Як повідомив член Комітету Верховної Ради з питань фінансової політики і банківської діяльності Руслан Демчак, зараз розробляється законопроект, який відмінить дію валютного декрету 93-го року. Нове валютне законодавство, за словами Демчака, матиме принципово новий підхід до валютного регулювання і гарантуватиме вільний рух капіталу на законодавчому рівні. Портал «Нове време 17 червня 2016 року. Национальный банк инициирует либерализацию валютного рынка и отмену устаревших валютных декретов. Хотелось бы, чтобы каждый из наших сегодняшних экспертов оценил, к чему это на самом деле приведет. Действительно, декрет устаревший, который нужно давно менять, и об этом на моей памяти разговоры идут уже не менее 10 лет. И действительно, Национальный банк выступил инициатором, одним из инициаторов его отмены и переписания, по сути, нового закона о валютной Валютном регулировании, но мы не видим сейчас какого-то единства в парламенте, которое могло бы гарантировать его принятие, даже если бы этот закон был сейчас на сегодняшний день самый лучший. То, что необходимо действительно рынку это как минимум серьезная отмена ограничений. Появилась возможность у Национального банка снять ряд ограничений, частично как бы три таких блока. Первое, касающиеся физических лиц снятия, валюты с депозитов, второе как бы уменьшение обязательной продажи валютной выручки. И третье: начало выплаты накопившихся дивидендов, там, ну правда, с ограничениями в размере 10%, не больше в месяц, и ограничения по сумме там есть. Но тем не менее, за 2014-15 год. Вот три таких как бы вещи основных. Соответственно, каждый из, ну, во-первых, появилась возможность для этого. То есть резервы НБУ превысили, трехмесячный импорт, там, 3.4, кажется. Вот. Сальдо положительное, платежного баланса в апреле было, и за январь-апрель, по-моему, тоже, и в прошлом году минус 2-1 миллиарда. Ну и каждое из этих снятий ограничений, оно за собой ведет положительные моменты. То есть, что касается физлиц, надеемся на приток валюты в банке, что касается уничтожения обязательные нормы продажи валюты предприятий, получается остается больше валюты в случае покупки импорта они меньше тратят на двойных комиссиях плюс возможность удобнее оперировать своими финансами ну и для инвесторов конечно это какой-то маленький такой ну сигнальчик, что может быть когда-то они, они, они дивиденды накопленные получат и как конечно стимул для будущих инвестиций если вернуться к вопросу о валютных ограничениях в этом контексте, то то, что необходимо было бы сделать давно, да, это отменить все ограничения по возврату депозитов из лиц. Мы видим, как валютные депозиты продолжают забирать. Потому что люди не уверены, что они не смогут забрать когда-нибудь деньги, которые они ложат сейчас на валютные депозиты. И когда человек приходит забирать свои деньги, он за один раз не может снять всю необходимую ему сумму. Как только Национальный банк снимет эти ограничения, которые на сегодняшний день вообще на самом деле никаких полезных механизмов на сегодняшний день не несут, тогда люди смогут нести валютные депозиты и достанут вот эти миллиарды десятки миллиардов долларов из под подушек, из под матрасов. А как вы относитесь к тому, чтобы у нас действовала полноценная такая свободная либеральная валютная биржа? Ну, фондовый рынок в Украине фактически уничтожен, и говорить о том, что те объемы, которые торгов, которые сейчас происходят, могут как-то формировать спрос и предложение. Войдет любой серьезный игрок, не знаю, там даже Ситибанк с желанием сдвинуть в любую сторону курса, он с большой легкостью все это сделает. Для того чтобы работал либеральный рынок и на нем происходило нормальное образование, необходимо достаточное количество игроков, которые могли бы друг друга балансировать. Економічний розбір поліотів від спеціального кореспондента першої шпальти Майкла Щура. Почнемо начнем нашу рубрику з налогової теми. Большинство українців не знає, сколько вони платять налогов. Згідно дослідження, яке провели Українське товариство економічних свобод спільно з агентством і 48% опитаних українців упевнені, що платять податків менше 30%, в той час як середній українець віддає державі майже половину всіх зароблених грошей. При цьому 34% респондентів взагалі не змогли відповісти, скільки податків платять. Сайт економічна правда, 13 червня 2016 року. Оце так рівень громадської свідомості. Платити податки і не знати скільки. А потім ще звинувачувати владу там чи кого, що розкрадають податки. Та ви самі винні в тому, що розкрадаєте, тому що ви не знаєте, скільки ви платите податків. Майкл, а скільки ти платиш податків? Як скільки? 12, 16. Два. Ви розкрадаєте наші податки! Ви вкрали мої гроші, я платник податків. Компания «Укргаздобыча» нашла оригинальный способ борьбы с воровством на собственных предприятиях. Теперь, если у кого-то из сотрудников компании найдут топливо, покрашенное в особый цвет, его сразу же можно вести в полицию. На такі дії Укргазвидобування змушено було піти, щоб запобігти крадіжкам всередині компанії та досягти економії у витратах. Таким чином, якщо ви побачите зелене дизельне паливо чи блакітний бензин не в техніці товариства, то знайте, що це паливо отримане нечесним шляхом. Сайт компанії Укргазвидобування 13 червня 2016 року. Тепер залишилось зробити так, щоб і каністри для пального, і баки для пального в автомобілях стали прозорими. їхньому місці я би додавав такий барвник, щоб вихлопні гази були яскравого кольору. От тоді би зразу було видно, хто їздить на краденому. Ну і наступна нове від відомого українського олігарха Олександра Ярославського. Он знайшов завичательний спосіб рішити кадрову проблему на харківському тракторному заводі. Для відновлення виробництва після розблокування залучатимемо фахівців, в тому числі пенсіонерів, і налагоджуватимемо роботу таким чином, щоб кожен з них навчав по 5-7 молодих фахівців. Буквально їздитимемо по домівках, де живуть пенсіонери, і запрошуватимемо їх на роботу. Сайт Економічна правда 14 червня 2016 року. Я думаю, що проблема в тому, що молодь не бачить успішних прикладів, коли людина власним трудом добилася успіху, заробила багато грошей. Зате всі молоді бачать приклад, коли добиваються успіху і заробляють повно грошей завдяки зв'язкам у владі, різним корупційним схемам і так далі. Пане Ярославський, може, ви покажете правильний приклад молоді? по фармацевтичних компаній ЛЕКХІМ. гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. Лекхім. Збережемо здоров'я разом. Партнер програми перша шпальта компанія Авангард. Лідер аграрного ринку Європи. Информационный партнер показу «Новое время страны. Время свободных людей».